спать-то? А ну-ка, сходи к на речку, налови рыбки для пирога. Как прикажете, Пелагея Никитишна. То-то. Здорово, Панфёр Фёдорович. Здорово, Сом. На что ловить собираешься? На мух. Мух я не ем. В следующий раз хлебце захвати. Ладно, захвачу. Тогда будь здоров. Бывай. Не видать тебе рыбки. Ох! Нет, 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 нет. О! О! Кажется, получилось. Получилось! Вот и старухи, подарок будет. Я там, Пелагея Никитишна, окромя рыбы, еще и во, лису вам на воротник привез. О! Во! О! А где же рыба-то? А воротник-то где? Лиса, ты это, что делаешь-то, а? Не видишь, что ли? Рыбу ем. Понял. А ты не поделишься со мной, а? Здрасте, пожалуйста. Я мучилась, ловила, а с ним это поделись. Нет, мой дорогой, самому ловить надо. Да ты бы, лиса, меня это научил ловить рыбку. Ой, чего проще? Подойди к проруби, опусти хвост. Чего? Опусти хвост в прорубь. Так. И приговаривай. Ловись, рыбка, большая и маленькая. Ловись, рыбка. Да, большая это... и маленькая. Ну, погоди, дай слова запишу. Ловись. Рыбка, большая и махонька. Не, махонька не надо. Ловись, рыбка большая. Здорово, волк. Это, здравствуй. На что ловишь, волк? Не видишь, что ли? На хвост. На хвост? Не, хвост я не ем. В следующий раз хлебца захвати. Хлебца? Если бы у меня хлеб был, я бы это не сидел бы. А
остановись, рыбка болча, приболча. Разнемёс не волчий хвост. Ловись, рыбка болча, ловись, рыбка. Мёрз, не волчий хвост. Ты, я-то, лиса, чего говоришь-то? А я, это, тебе рыбу на хвост нагоняю. Ой! И валюсь, сколько рыбы на хвост нагрузилось, вытащить не могу. Еще посижу, чтобы рыбы надолго хватило. Зима-то впереди еще. Ну, ловись, рыбка, большущая! Ой, что же такое есть? Волк над прорубью сидит, а? И где же я буду воду-то доставать, а? Где? Ну ты чего? Ну чего ты тут серый делаешь? Мы это рыбу ловим на хвост. Это кто же тебя так научил-то? Та наша лиса научила. А, гляди-ка себе, вместо того, чтобы волка гнать, а он тут смеется. Вот тебе, вот тебе. На-ка себе тебе. Ай, что ты делаешь? На что ловите? На коромысла! Это я не ем! Ты это меня научила рыбу ловить, что я без хвоста остался. Да еще коромыслом побили. Ой, ой, и меня всю так исколотили, что мозги выскочили. И чем я теперь думать буду? А тебя, лиса, лечить надобно. Садись на меня, довезу к лекарю. А куда это ты, волк, меня везешь? Лечить тебя буду. Ой, да пусти, пусти. Не надо, не надо. Держите мальчицу! О! Бывай! Кашка! Эй! Эй! О! Клюет! О! Я это поймал! Я рыб поймал! О, Махонька! Махонька это моя! Недаром говорят, без труда не вынешь и рыбки из пруда.